Всем, ребята, привет! Спасибо, что остаетесь с нами. Каждому из вас большой-большой привет. Ставьте пальцы вверх и пишите комментарии. У нас сегодня погода облачно. Сегодня передавали 70% дождя. Ну, дождь прям реально, ну, мелкий, но такой моросит. Я сходила за мясом, купила мясо для борща. Вот, сходила. Уже у нас овощи очень сильно подорожали. Огурцы уже по 1500, капуста 150, мандарины 1200, кишмиш, виноград 1000. Ну, Мишка любит наша конфетка. Мишка, мимишка. Вот. Вчера мандарины нас угостила подружка. Миля начала сегодня есть мандарины. Первый раз в жизни она начала есть мандарины. То есть она там как-то высасывала их, там, ну, потеребенькает и выбросит. А сегодня мама пришла и сама удивилась, говорит, ничего себе. А она прям, ты мне чуть-чуть начинай чистить. Она сама почистила, сама в рот заталкивает, жует их. Ну, дай бог, чтобы она научилась уже кушать скорее. Вообще всю еду, все овощи, фрукты, чтобы не было. Вот, взяла вот GLC. Или GLK, как правильно, не знаю. Творожок с изюмом деткам. И мимишки уже туда отнесла к бабушке. Берем вот такой вот творожок. Он, короче, такой протертый с какао. И я ее обманываю, что это мороженое. Но так как она не кушает творожок, я ее обманываю, говорю, кушай. Это мороженое. Сейчас хочу замесить тесто. Пожарить мои любимые пирожочки с капустой. Сделаю я начинку из капусты. Ну и вот такие вот части. Сейчас покажу. Вот такие вот части для бульона, для борща. Я вчера сварила бешбармак. Делали из частей тела особука. Такие круглые, миндалины. А это вот что-то я не спросила, как. Ну, такие антрикот это называется. Вот такая вот мякоть, прям вкусная. Пахнет прям молодым теленком. Ну, взяла вот на 3 раза. Вот, в принципе, дети не кушают мясо. Кушает только Костя. Я тоже не особо. Люблю мясной бульон, но не люблю мясо само. Так что вот такое вот мясо. 2750. Что касается мимишки. Мимишка у нас уже поправляется, слава богу. Тьфу-тьфу-тьфу. Мы быстро справились с кашлем. Кашель у нас был прям страшный. Я ей первые 2 дня я прикладывала ей картошку, варила в мундире, добавляла пол чайной ложки соды на вот такую, ну, среднюю картошку, толкла вилочкой, все это смешивала с содой и ждала, пока измеряла на себе, чтобы нетерпимо было дочь. Потом я ей накладывала не слева, где грудь, а старалась вправее уходить, сюда делала лепешку и накрывала полотенчиком, одеялком, она так лежала до остывания. Я считаю, что это народное средство, может быть, и помогло. Но так как мы еще амбробени используем, как бы сказать. В общем, в этот раз мы хотели надувать шарики, но у нее шарики не получилось надувать. Я в интернете посмотрела очень много отзывов именно, ну, чтобы дуть шарики, чтобы легкие у ребенка разрабатывались. Так как она маленькая, она надуть эти шарики латексные не может. Я не знаю, я их там и тянула, и растягивала, и надувала сама сначала, чтобы он растянулся. Ничего не получается. В общем, вот такое вот средство мы, короче, делали, налили водички сюда. Налила я сюда жидкого мыла, и она через трубочку надувала. То есть это обязательно, это мы делаем так, это не панацея от всех болезней, то есть чтобы не подумали, что мы там что-то рекламируем и так далее. Это не реклама никакая, не совет мамочкам, это так, как я вылечиваю своего ребенка. Мы попробовали этот метод первый раз. То есть она дует в трубочку вот так и надувает мыльные пузырьки, потом она там лопает ручками, обязательно ручки потом моем, и опять надувает. То есть она подходит, и в течение дня стоит это все приспособление на столе, она в течение дня всего, она подходит и просто дует
надувает шапку такую, убегает, надувает шапку, убегает. То есть она где-то в день раз 100 вот так вот подходит, делает вот эту вот штучку. Эта штучка очень нам, я считаю, помогла развить как бы вот этот вот кашель, чтобы у нас ушел. Сегодня она немножко покашливает, но он уже такой сухой, без вот этих всех жидкостей, потому что ребенок сам не может отхаркнуть, никак не может сильно откашляться. Вчера у нее прям был утром кашель прям страшный уже. Но это у нас вчера был 3-й день, вот, поэтому вот так вот лечимся. Это я увидела в Ютубе, тоже девочка одна рассказывала, но это средство мы возьмем на вооружение. То есть самое главное, чтобы ребенок понимал головой, что нельзя эту, пить, подумает, что сок, да. То есть первые там 2-3 часа я контролировала полностью, чтобы она это не проглотила. Вот, поэтому вообще супер вещь, я всем советую, если вот, например, у ребенка, с легкими какие-то проблемы, это очень хорошо. Шарики, потому что не знаю, сколько людей говорят про эти шарики, но не может ребенок дуть шарики. Я как мама 3 детей, я понимаю, что ребенку это тут сам еле и как надуваешь этот шарик, а ребенку так тем более. Вот, поэтому всем здоровья, не болейте.